Я пройду сквозь просторы отчизны своей, и как после порядочной порки, и серьезен, и зол, надеру желудей, состоящих дубов на пригорке, ни о чем я не стану тужить, горевать, и по бабьи в рукав себе плакать, стану твердые желуди молча жевать, словно персиков сочную мякоть. И не стану судьбу, ни свою и ничью, проклинать, а на самый высокий я вскарабкаюсь в дуб и гнездо там совью из ветвей и болотной осоки. Заживу вольной птицею сам по себе, буду душ принимать под дождями и частушки орать, и играть на губе, и в прохожих стрелять желудами. А и однажды с тоскою шепну: Боже мой, вот уже и грачи улетают, и, пожив вольной птицей, замерзну зимой. Птицы тоже зимой замерзают. Дорогой Володенька, чтобы ты не замерз, если каждый поделится с тобой хоть частичкой тепла, а у тебя, конечно, много холода на твою душу свалилось в этом году, я думаю, что мы согреем тебя. Живи дольше и радуй нас. Спасибо тебе за внимание.